Эй, с днем рождения! Тебя тоже. Нет, это так не работает. В любом случае, я привел своего друга Джека, это нормально? Да, все в порядке. Ты не понял, у него есть особенность. Эй, я гей. В смысле просто, я не гей. Окей, это нормально? Я дико извиняюсь, я не гей. Не-не-не, все в порядке. Тим тоже гей. Здоров. Я могу вас познакомить, если нужно. Не-не-не, у Джека просто особенность. Я не могу зайти в комнату, не сказав всем, что я гей. Это довольно нервно. Особенно с незнакомыми людьми. Я, пожалуй, пойду. У меня высший чин, я люблю мужчин. В смысле, нет, я имел в виду женщин. Остановись, пожалуйста. Но у меня особенность. Быть геем — это не особенность. Но я не гей! Бинго-бонго, я люблю вонго. Киш-миш, я люблю шиш. Ням-ням, я по парням. Буй-гуй, хочу поцелуй. Только если ты мужчина. О, нет, вернись. Я как балабанов, ненавижу негров. У тебя тоже какая-то особенность? Нет, я просто расист. Чё, как? Я гомосексуалист? Даже рифмы нет. Обама, Опра, молодой Майкл Джексон. Жим и жом, давайте зажжем. Когда я пришел к моему отцу, он сказал, что я ему больше не сын. Я бы сказал, еще половина Spicy Girls. У тебя реально большие проблемы, не так ли? Да. Стоп, а ты не пробовал зайти в комнату спиной? Здоров. Я ненавижу геев. Окей, это еще хуже. А что сказал? Выходит, ты не замечаешь. А что если ты будешь молчать? Видишь, не так уж сложно. Джек! Не, он все сделал, я не гей. А почему вы не попробуете ему зайти через окно? Черт. Привет. Наконец-то! Я провозглашаю вас мужем и мужем. Можете поцеловаться. Нет, какого черта? Нет, я не гей! Что за фигня? Я не гей! Мне нравится.